Почему японцы не храпят? Они придумали гениальное решение. Клейкие полоски на рот. Они устраняют храп и, кроме того, предотвращают сухость в горле. А с дыханием через нос сон станет гораздо полезнее и глубже. Уставший вид по утрам не про японок. Ночные сыворотки под глаза – это must-have. Например, это с ретинолом, медом и молочно-кислыми бактериями. Разглаживает нежную кожу вокруг глаз, морщины пропадут, а стоит всего пару долларов. Самое интересное – это компрессионные колготки, которые улучшают форму ног и осанку. Они корректируют положение тела во время сна, тем самым налаживается кровообращение и уходят отеки. Все эти товары можно заказать из Японии через сайт GSM Japan, находя их по названию.